Всем привет, дорогие друзья! В этом видео мы поговорим о пасхалках, которые удалось найти игрокам за все время существования Lineage 2. Стоит отметить, что в игре есть сотни отсылок к реальным объектам, литературным героям, мифологическим существам и событиям. Об этом уже снято не одно видео, и выглядит это уже банально. Речь, конечно, про десятки видов существующего оружия, Геранский собор Нотр-Дам-де-Пари, Ильморские замки из Властелина колец, Ангельский водопад Виктория, Вавилонскую башню дерзости и множество других объектов. Сегодня мы рассмотрим значительно менее очевидные, но при этом более точно повторяющие оригинал отсылки и настоящие пасхалки. А вы напишите, какие еще пасхалки вы находили в Lineage 2 и других играх. К очень многим игровым локациям можно отыскать прототип из реального мира или из мифологии. Однако прототипом этой локации является вовсе не какой-то эпос, а японское аниме. Егор Гуанжин Хуанкронг при подготовке стримов по лору на моем канале обратил внимание, насколько локация Море Спор похожа на Море Разложения, что было показано в аниме Миядзаки «Навсекая из Долины Ветров». В игре мы увидели ровно тот же постапокалипсис с белой как снег пустыней, в которой так же как в аниме произрастают огромные грибы, выбрасывающие ядовитые споры. Причиной появления Море Спор в L2, так же как и в аниме, является страшная война, которая, однако, произошла между людьми и эльфами около 2000 лет назад. Из-за применяемой обеими сторонами разрушительной магии, это место до сих пор остается опасным, и для защиты остального мира от распространения ядовитых спор за 1000 лет до начала игры магами из башни Слоновой Кости и эльфами был воздвигнут барьер. Кстати, в игре упоминается, что в Море Спор остались панцири огромных черепах Крума, которые спасли отступивших эльфов, подставив себя под удар разрушительной людской магии. В локации действительно много панцирей, которые считались как раз теми панцирями Крум. Правда, это противоречило другим диалогам, где говорилось, что черепах было всего 4, панцири 2 из которых можно найти в топях Крумы, и еще об одной говорил гном с Говорящего острова, упоминая, что она лежит между руинами в Западном море. В итоге в Море Спор могла остаться только одна черепаха, да и ее размер был гораздо больше, чем те панцири, которые есть в локации. Однако Егор выяснил, что в диалогах корейской и японской версий панцирь в единственном числе, а модельки панцирей из игры называются жуками. Причем обратите внимание, насколько они похожи на жуков из аниме. Это еще больше показывает, как разработчики старались повторить его во многих деталях. Сам же панцирь Крумы в игру так введен и не был. Еще одной локацией, внешний вид которой был в деталях подсмотрен из неизвестного игрокам прототипа, являются земли казненных. Мало кто знает, но разработчики срисовали ЕГЭ с картин польского художника-сюрреалиста Здислава Бексинского, что также является находкой Егора. Многие элементы картин переданы в игре в самых точных деталях. Например, это заметно по непонятным строениям на холме. Нигде не рассказывается их назначение, и можно лишь предположить, что это либо входы в подземные катакомбы, либо землянки, в которых держали несчастных восставших перед их казнью. Также мы можем видеть неоспоримое сходство во внешнем виде ужасающих башен, в которых, судя по всему, сложены останки казненных. Кстати, не обязательно, что все постройки в ЕГЭ появились до крестьянского восстания. Известно, что на момент игры некий Аарон, действующий под покровительством лорда Диона, занимается выращиванием целительных растений мандрагор, которые растут только в землях, пропитанных кровью. Из находки Рудольфа из команды Луч стало известно, что к ферме подходят трубы для поливки мандрагор кровью из земель казненных.
Кстати, сама идея, подчеркивающая цинизм нашего мира, где люди спокойно живут, молчаливо соглашаясь с тем, что их благополучие держится за счет горя других, обеспечивающих их праздный образ жизни, развита не только в L2, но и еще более ярко в Lineage W. Там, например, выясняется, что зеленые банки в магазине, дающие бодрость и повышающие скорость бега, делаются из людей. В L2 же из рассказов известно, что наиболее обеспеченные жители Эль-Марадена используют для лечения и просто для ценных подарков цветы и листья мандрагор, которые растут лишь в почве хорошо удобренной человеческой кровью. Еще одним объектом, взятым из картин Бексинского, является выход из ЕГЭ. И тут, пожалуй, в наибольшей степени прослеживается сходство с прототипом, и даже его практически полное повторение, а возможно даже пасхалка от разработчиков для поклонников художника. Вообще, практически к любой локации, предмету или NPC в L2 можно найти прототип из мифологии, культуры или реальной жизни. Однако есть уникальный случай, когда наоборот предмет из игры одновременно был внесен в реальную жизнь, а его игровое воплощение со временем стало настоящей пасхалкой. Речь про Bijou Tateus, о которой я подробно рассказывал в одном из роликов. После того, как удалось узнать, кто такой Нассан, в честь которого были названы цешные серьги, мы стали искать лор и других игровых предметов с непонятными названиями. Так вот, лорного обоснования Татеуса найти так и не удавалось, но зато история самой этой бижутерии повергла нас в настоящее недоумение. В ноябре 2005-го появляется новость о партнерстве NCSoft с известным ювелирным домом из Великобритании, который анонсирует свои новые аксессуары, дизайн которых основан на концепции средневековья в современном стиле. Дизайн новой продукции задуман как часть L2 Style, который отражает дизайн Lineage 2 в высококачественных продуктах компании. А знаете, как называлась эта компания? Татеосян Лондон. Дизайн нового продукта компании рожден при активном интересе и сотрудничестве ее председателя Роберта Татеосяна. На презентации продукта, состоявшейся в отеле Илуи в Сеуле, Роберт Татеосян в интервью с главой команды дизайнеров NCSoft сказал: «Lineage 2 – прекрасная игра, я не мог не поразиться изящной красоте аксессуаров, предметов и персонажей игры». Представитель NCSoft заявил, что это партнерство станет первым случаем, когда внутриигровой предмет будет реализован в реальном мире, да еще и для мирового люксового бренда. Таким образом, своим названием бижутерия S-грейда обязана компании Татеосян Лондон. В самой игре был не только реализован тот же дизайн, но и были добавлены повязки с логотипом компании. Поскольку новость была практически неизвестна за пределами Кореи, да и времени уже прошло очень много, бижутерия Татеуса стала настоящей пасхалкой в мире Lineage 2. Но самой знаменитой пасхалкой, конечно же, является стелла с именами разработчиков, находящейся в самой высокой точке мира Lineage 2, на горе, где обитает босс Skylancer. В основании высокой стеллы находится большая плита, на которой изображено древо Сефирот, в эзотерике древо жизни Каббалы, которое является системой отображения развития мироздания. В верхней точке находятся инициалы основателя NCSoft Ким Так Джина. На основе анализа различных источников удалось выяснить, что следующие по иерархии значимости инициалы принадлежат Бае Джей Хуну. Это исполнительный продюсер Lineage 2, тот самый Джеймс Бае из титров. Очевидно, для удобства иностранцев некоторые разработчики адаптируют свои имена. Ниже слева инициалы Ким Хёнг Джина, главного дизайнера игры. Из титров мы знаем его как Рауля Кима. Именно ему принадлежала идея создания Lineage 2 и ее основная концепция. Также именно ему мы обязаны тем средневековым фэнтезийным сеттингам. Вопреки устоявшемуся мифу о непосредственном участии Ричарда Гэрриота в разработке L2, его инициалов на плите нет, как нет их и в титрах. Хотя плита появилась задолго до его незаконного увольнения, из-за которого он отсудил у NCSoft $32 миллиона и слетал на них в космос.
Далее хочется рассказать об одной очень сложной пасхалке, которая скорее является шуткой разработчиков для своих коллег, поскольку обычные игроки об этом никогда бы и не узнали. В храме на Говорящем острове служат близнецы Харис и Петрон. В корейской версии их написание очень похоже на корейское написание имени Гарри Поттер. В каждое имя просто добавлена одна одинаковая буква. И оказалось, что это не случайность, а намеренная игра слов, ведь в файлах прелюда разработчики пошутили по-настоящему и вовсе назвали этих NPC Гарри и Поттер. Шутка еще и в том, что и Гарри, и Поттер в игре учат игрока магии. Это, кстати, не единственная отсылка к культовым художественным произведениям. В 1871 году Кэрролл опубликовал свою повесть «Алиса в Зазеркалье», где встречалось придуманное им слово «вострый меч» или «Vorpal Blade». Обычно Vorpal понимается как прилагательное со значением смертельный или острый, однако может обозначать и материал, например, булатный. С тех пор прилагательное Vorpal не раз использовалось в массовой культуре. Например, согласно Википедии, Vorpal Blade — это оружие всадника без головы из сонной лощины, усовершенствование для баллист ночных эльфов в Warcraft 3 и способность одного из владык демонов в Пятых героях. В Lineage 2 слово Vorpal из Алисы в Зазеркалье использовалось в названии S84 сетов. Кстати, у себя в телеграм-канале я постоянно разыгрываю сувенирные пушки из Lineage 2 среди подписчиков. Приглашаю поучаствовать всех желающих, ссылка в описании. Тем более, что из-за демонстрации геймплея старых обновлений снова можно получить страйк, и Telegram остается единственным способом коммуникации. Из микропасхалок можно назвать разбросанные по миру указатели и таблички с надписями. Если бежать на восток от Академии Хардина, то в самом конце локации, куда может забрести только самый любопытный игрок, можно найти табличку с надписью на английском языке. «Добро пожаловать, воин! Наслаждайтесь путешествием!» К югу от Диона можно найти столб с указателями в разные стороны, увенчанный надписью Lineage на верхушке. Возможно, это небольшая пасхалка для любителей первой части игры. А еще в C1, недалеко от Герана, где, можно сказать, заканчивалась существующая карта, поскольку территории Хейна тогда еще не было, можно найти столб с висящими на нем табличками. Надписи на них гласят: «Будь благословенен, столь многому быть». Очевидно, это была отсылка на скорое введение новых территорий, но потом его не убрали, да и вообще использовали просто в качестве декора, например, в партизанах. Там же есть деревянная табличка с длинным текстом, очевиднее всего, туда она попала по той же причине, что и столб, однако понять, где было ее первоначальное положение, не удалось. Надпись на табличке также является своего рода пасхалкой. Там написан текст разговора короля-объединителя Рауля с богиней воды Евой, который был показан в 2002 году в одном из первых трейлеров к игре. В L2 также есть несколько реально существующих изображений и картин, которые были интегрированы в мир игры. Например, в гильдии воинов в Дионе можно увидеть картину художника Эдварда Берна Джонса «Овейн уезжает из Лондина», на которой показана сцена из романа Ивен «Рыцарь со львом», который, очевидно, входит в серию романов про круглый стол и короля Артура. Также можно увидеть картину Энтони Фредерика Сенсиса «Фея Моргана», также являющийся персонажем легенд о короле Артуре. Средневековый эпос также изображен и на картине «Плененный единорог», которую можно увидеть в качестве декора в игре. Стена одного из помещений в L2 также декорирована картиной Гюстава Моро «Орфей». В игре есть много объектов, так или иначе вдохновленных произведением «Властелин колец», но также есть и напрямую заимствованная из романа иллюстрация «Темная башня», помещенная в игру в качестве картины. Самое необычное изображение на стене — это рекламная табличка производителя виски МакАлистер. Оказалась ли она там просто в качестве декора, или это была прямая пасхалка к любимому виски разработчиков, неясно. Но то, что некоторые идеи приходили к ним под градусом, говорили сами разработчики. Например, концепция проклятого оружия, согласно интервью, была придумана как раз, когда разработчики выпивали. Конечно, менее значимая, но совершенно незаметная и даже вообще, скорее всего, невольно оставленная пасхалка была обнаружена на острове Душ.
Если открыть карту сада Нарнил и присмотреться к еле различимой надписи на фоне, то в ней можно разглядеть оригинал заглавного текста Конституции США. Нельзя не упомянуть и про недавнюю находку на форуме известного Фришарда. На стенах построек в землях орков игрок разглядел барельеф большой площадки для игры в мяч города Чичен-Ица, цивилизации майя. Несмотря на то, что следующая история пасхалкой в общем-то не является, но поскольку до находки Сергея Поперечного и моего ролика на эту тему игроки все-таки считали это четкой отсылкой к реальному событию, стоит разобрать и ее. Игроки Lineage 2 много лет задавались вопросом, почему на некоторых серверах было запрещено писать в чат число 923, которое по непонятной причине попадало под цензуру. На форумах придумывали самые разные мистические теории, и самой распространенной из них было то, что 923 — это название крупного корейского клана из первых серверов Lineage 1. Они были сильно увлечены игрой, и однажды один парень из 923, который встречался с дочерью Каэла, ушел во враждующий клан. Клан-лидер и некоторые из его подчиненных отправились домой к тому парню и жестоко убили всю его семью. После этого 923 стали цензурить, а игроки в этих цифрах видели отсылку к страшному преступлению. Но как это обычно водится, то, что хочешь запретить и спрятать, становится наоборот своего рода плохой пасхалкой, как считали игроки. Но на самом деле все гораздо проще. У большинства файлов в Lineage 1 первой строкой идет число, которое не используется как данные и обозначает контрольную сумму строк. 923, ровно столько было строк в файле цензуры для английской версии Lineage 1. В Lineage 2 этот файл по ошибке был перенесен полностью, но в другом формате, где первая строка стала уже полноценной частью файла цензуры. И, пожалуй, самая загадочная пасхалка в Lineage 2 — это таинственный особняк на острове Грез. Вокруг него ходило множество разных слухов, и кто только не копировал объяснение этой пасхалки. Сам особняк выглядит очень таинственным и местами даже страшноватым. Картину, висящую на стене, за столько лет так и не удалось опознать, но она тут не главная. Неподалеку от дома есть могила с крестом. Ее особенностью является то, что надпись на могильной плите очень четкая и детализированная. Внимательные и усердные игроки смогли найти прототип этой плиты из реальной жизни, хранящейся в частной коллекции. Описание в некрологе гласит: короткая жизнь Марты Чот возрастом 6 месяцев запечатлена на этом простом памятнике по семейной похоронной идее на ферме Нью-Гэмпшира. В отсутствии документов о крещении ее родители обозначили могилу этим камнем, по которому ее существование нам и известно много поколений спустя. Игроки стали раскручивать цепочку и зацепились за Нью-Гэмпшир и нашли книгу «Отель Нью-Гэмпшира» и снятый по ее мотивам фильм. Произведение повествует о семье, содержавшей отель. В семье было 5 детей, и с психикой у них было далеко не все в порядке. Инцест, насилие, убийство. Автор находки отмечает, что особняк очень похож на тот, что есть в игре. Далее игроки нашли информацию, что дедом умершей Марты был Сэмуэль, у которого также было 5 детей. На могиле Марты написано, что ее родителями были Сэмуэль и Аннер Чот. То есть у ребенка фамилия семьи Чот. Но исходя из информации о генеалогии семейства, отца Аннер, то есть дедушку Марты, звали Сэмуэль Чот. К этому нужно добавить, что ребенка не крестили. Соответственно, есть предположение, что это инцест. Дочь была беременна от отца, и церковь не могла позволить зафиксировать этого ребенка. Больше игрокам выяснить ничего не удалось. Однако можно добавить, что тогда это своеобразная аллюзия на судьбу Шилен, которая также была одной из 5 детей Гренкайна и Инхасад, была совращена отцом и родила драконов. И вроде все выглядит очень логично, и хочется верить, что эта пасхалка разгадана, однако если начать разбираться, то, к сожалению, версия не выдерживает критики. Первое — это то, что могильная плита из Нью-Гэмпшира не имеет никакого отношения к книге и фильму. Ведь тогда сюда можно привести любое произведение, где события разворачиваются в этом районе.
Особняк из фильма на самом деле схож с домом в игре лишь числом этажей и наличием возвышения в центре. Но это и не столь важно, ведь самое главное, что вопреки уверенным утверждениям, что надгробие уникально, оно на самом деле частями встречается и в других местах на карте игры, но при этом никому не приходило в голову разгадывать это как пасхалку. Те же надписи есть и у надгробий, где делается квест на 4-й левел клана и на востоке кладбища. Вместе с ними там есть и другие вполне читаемые надписи, которые никогда не воспринимались как пасхалки. В недавнем обновлении основной версии в игру добавили книгу сказаний героя, где в виде коротких абзацев рассказывается немного лорной информации. Там есть описание острова грез. Когда-то остров грез принадлежал гному-торговцу из Глудио по имени Баллас. На этом острове жили отсталые племена и малочисленные беглецы со всего света. Затем его купил Кранкен, и после этого остров преобразился и обрел нынешний вид. Таким образом, разработчики объяснили, что парк развлечений — это часть игрового мира, а не полностью неаутентичный, не связанный с игрой и вселенной объект. И, собственно, это и сомнительность предыдущей версии все больше убеждают меня в том, что, может быть, никакой пасхалки тут и не было. Разработчики просто сделали остров с разными зонами, как в парке развлечений, в том числе и таинственный особняк, как в фильмах ужасов. А в качестве текстуры для надгробия взяли одну из применяемых ранее доступных текстур и даже не задумывались, что это станет предметом для дискуссий. Возле особняка также можно видеть небольшую стеллу с надписью «Пенсильвания». Этот регион в США известен в том числе своими необычными отелями, где посетителям предлагают провести ночь в страшном особняке с привидениями. И именно к такому отелю и отсылает нас здание на острове грез. И более глубоких объяснений, на мой взгляд, тут все-таки нет. В общем, к точной разгадке мы так и не пришли, а возможно, ее и не существует. А какие у вас мысли на этот счет, и находили ли вы когда-нибудь пасхалки в игре? Напишите об этом в комментариях. Если вам понравилось это видео, не забудьте поставить лайк и подписаться на канал. Также буду рад видеть вас в нашем телеграме. Благодарю всех, кто поддерживает канал лайками, комментариями и донатами. И это является большой мотивацией продолжать делать видео. Всем спасибо за просмотр и до встречи в следующих роликах.